Вы когда-нибудь задумывались, глядя на свою кошку, которая мирно спит на диване, на что она способна на самом деле? Она живет с вами годами. Вы думаете, что знаете о ней все ее любимое лакомство, ее странные привычки, ее характер. Но кошки гораздо сложнее и загадочнее, чем мы привыкли считать. Некоторые факты об их биологии звучат как научная фантастика, а их способности порой граничат с суперсилами. Но самый главный вопрос, который веками ставит людей в тупик, как кошки умудряются находить дорогу домой, находясь за сотни километров от него, в местах, где они никогда не были. Сегодня мы отправимся в путешествие вглубь кошачьего организма и сознания лица. Мы разберем 15 необычных фактов, которые изменят ваше представление об этих пушистых домоседах, и в самом конце раскроем шокирующую правду о том, как работает их встроенная система навигации. 1. Ведущая лапа. Левша или правша? Вы наверняка знаете, что большинство людей правши. Но знали ли вы, что у кошек тоже есть доминирующая лапа? Исследования Королевского университета в Белфасте показали удивительную закономерность. Кошки, как и люди, разделяются на левшей и правшей. Интересно то, как это распределяется по половому признаку. Большинство котов левши, в то время как большинство кошек правши. Ученые связывают это с гормональным балансом, в частности с тем, как тестостерон и эстроген влияют на развитие полушарий мозга. Вы можете проверить это дома. Положите лакомство в узкую банку и посмотрите, какой лапой ваш питомец попытается его достать. Если из 10 попыток кошка 8 раз использует одну и ту же лапу, поздравляю, вы определили ее доминирующую сторону. 2. Физика падения. Магия или расчет. Каждый видел, как кошка падает с полки спиной вниз, но за доли секунды переворачивается в воздухе и приземляется на все 4 лапы. Это выглядит как CGI, эффекты в кино, но за этим стоит реальная физика и уникальная анатомия. Внутри кошачьего уха находится вестибулярная система, которая реагирует быстрее, чем вы успеваете моргнуть. Как только мозг получает сигнал «я падаю», включается выпрямительный рефлекс, отточенный миллионами лет эволюции. Сначала кошка поворачивает голову горизонтально, используя зрение и вестибулярный аппарат как ориентир. Затем за головой следует передняя часть тела, а за ней задняя. Гибкий позвоночник из 30 позвонков позволяет передней и задней частям тела вращаться независимо, как две части одного механизма. Весь процесс занимает менее полусекунды. Парадоксально, но падение с небольшой высоты, например, с полуметра, может быть опаснее, чем с большой, потому что у кошки просто не хватает времени завершить кувырок. 3. Слышать или слушать. Знает ли она свое имя? Вы зовете свою кошку, а она даже не ведет ухом. Обидно, правда? Но не спешите обвинять ее в глупости. Исследование 2019 года доказало, кошки прекрасно отличают свое имя от других слов и имен других кошек в доме. Они реагируют движением ушей, головы или хвоста, даже если имя произносит совершенно незнакомый человек. Проблема не в слухе, а в характере. Узнавать свое имя и откликаться на него — это две разные вещи. Ваша кошка слышит вас и понимает, что вы обращаетесь именно к ней. Но решение прийти или нет она принимает самостоятельно, исходя из того, что ей выгоднее в данный момент — получить ваше внимание или продолжить спать на мягком диване. Она не игнорирует вас. Она делает осознанный выбор, и чаще всего этот выбор в пользу дивана. 4. Анатомия гибкости. 230 костей – превосходство. Если сравнить скелет человека и кошки, мы увидим поразительную разницу. У взрослого человека 206 костей. У кошки около 230. Большинство этих лишних костей находятся в позвоночнике и хвосте. Кошачий позвоночник содержит 30 позвонков, у человека 26, что дает им невероятную гибкость. Это позволяет кошкам протискиваться в щели не шире их головы и изгибаться в позах, которые кажутся физически невозможными. Хвост, содержащий от 19 до 23 позвонков, это не просто украшение. Это многофункциональный инструмент, противовес при ходьбе по узким поверхностям, руль во время прыжков и прибор для коммуникации,
отражающий настроение в режиме реального времени. 5. Глаза, светящиеся во тьме. Вы заходите ночью в темную комнату и видите два светящихся диска, парящих в воздухе. Это не кадр из фильма ужасов, а биологическое преимущество. За сетчаткой кошачьего глаза находится слой клеток, называемый тапетум. Тапетум — зеркальная мембрана, которая отражает свет, прошедший сквозь сетчатку, обратно на фоторецепторы. Это удваивает количество света, которое глаз обрабатывает при каждом взгляде. Благодаря тапетуму кошки видят в условиях, где человеческий глаз регистрирует абсолютную темноту. То свечение, которое вы видите, это просто отраженный свет, выходящий обратно через зрачок, как луч фонарика, отскочивший от зеркала. Цвет свечения зависит от пигментации. У большинства кошек он зелено-желтый, а у сиамских красноватый из-за иного состава этого слоя. 6. Секреты охлаждения. Потеют ли кошки? Вы никогда не увидите кошку, покрытую потом после погони за мухой. У кошек практически нет потовых желез по всему телу. Единственные места, где они вырабатывают пот, это подушечки лап и кожа вокруг носа. Влажные отпечатки лап на столе у ветеринара — это не вода, а пот, выделяемый от стресса. Для охлаждения кошки используют другие методы – дыхание, груминг. Испарение слюны с шерсти уносит тепло и поиск холодных поверхностей. Именно поэтому в жару они распластываются на кафеле в ванной животом вниз, там меньше всего шерсти, и прямой контакт с холодом быстро охлаждает кровь в брюшных сосудах. 7. Сны о великой охоте. Спят ли кошки на самом деле или просто отдыхают? Ученые из Массачусетского технологического института MIT уверены, кошки видят сны. Мозг кошки во время сна проходит через те же фазы, что и человеческий, включая фазу быстрого сна REM. Когда ваша кошка дергает лапами во сне, шевелит усами или издает приглушенное мяуканье, она активно проживает сценарии в своей голове. Исследования показали, что во время сна у животных активируются те же области мозга, что и во время реальной охоты днем. Если она ловила муху, она видит это во сне. Если она спала у вас на коленях, вы тоже есть в ее снах. Когда лапы дергаются, а когти выпускаются, она ловит добычу, которая существует только в ее воображении. 8. Жевательный аппарат. Почему они не жуют? Многие владельцы удивляются, почему кошка срыгивает целые куски непереваренной пищи. Ответ прост. Кошки не умеют жевать. Челюсть кошки двигается только вверх и вниз, как ножницы. У них нет возможности совершать боковые движения челюстью, как это делаем мы. Зубы кошки предназначены для того, чтобы рвать, резать и глотать, а не перемалывать. Даже сухой корм кошка не жует, она просто раскалывает его зубами и проглатывает куски. Ее пищеварительная система рассчитана на мелкую добычу, которую можно проглотить почти целиком. 9. Стратегия энергосбережения. 16 часов сна. Кошки спят в среднем от 12 до 16 часов в день, а некоторые до 20. Это не лень, а эволюционная стратегия. В дикой природе кошка-хищник, которая охотится короткими, интенсивными вспышками. Каждая охота требует огромного выброса энергии. В перерывах между охотами единственный способ сохранить энергию – это сон. Мозг домашней кошки все еще работает по этой программе, которой миллионы лет. Она не охотится и не патрулирует территорию, но программа энергосбережения заставляет ее тело уходить в спящий режим при каждой возможности. 10. Прыжок на Олимп. 6 высот. Кошка ростом около 30 см может подпрыгнуть вверх на 1, 5, 2 метра с места. Без разбега, просто одним взрывным толчком задних лап. Если бы человек обладал такой же пропорциональной силой, он мог бы запрыгнуть на крышу трехэтажного дома с тротуара. Секрет в анатомии задних лап. Они длиннее передних и снабжены мощными мышцами, разгибателями, которые работают как катапульта. Перед прыжком кошка слегка покачивается, прицеливаясь, а мозг за доли секунды рассчитывает угол, силу толчка и траекторию с точностью, позволяющей приземлиться на узкий край забора. Шии. Отношения с водой. Противоречия в ванной. Почему кошка, которая ненавидит купаться и шипит на луже,
может часами завороженно смотреть на струю воды из крана. Здесь нет противоречия. Для кошачьего мозга стоячая вода и текущая вода — это разные объекты. Стоячая вода, как в ванне, означает намокшую шерсть, которая становится тяжелой, теряет изоляционные свойства и лишает кошку ловкости и скорости, от которых зависит ее выживание. Текущая вода — это движущийся объект, который блестит, шумит и меняет форму. Все, что движется непредсказуемо, включает охотничий инстинкт. Она не хочет мыться, она хочет поймать эту добычу зубами. 12. Вертикальные зрачки. Глаза засады. На ярком солнце зрачки кошки превращаются в тонкие вертикальные щели, а в сумерках расширяются в огромные черные диски. Вертикальный зрачок — это отличительная черта хищников, охотящихся из засады на близком расстоянии у земли. Такая форма позволяет гораздо точнее контролировать количество света, попадающего на сетчатку, и обеспечивает более четкую горизонтальную фокусировку. Это критически важно для хищника, который бросается из укрытия и должен рассчитать дистанцию до цели с точностью до миллиметра в момент прыжка. Интересно, что у крупных кошек, львов, тигров зрачки круглые им, как бегунам на длинные дистанции, такая точная фокусировка вблизи не нужна. 13. Спринтер против марафонца. На коротких дистанциях домашняя кошка может разогнаться до 48 км/ч. Это быстрее, чем Усейн Болт на пике своей карьеры, его рекорд около 43 км/ч. Кошка обходит самого быстрого человека благодаря уникальной анатомии. Гибкий позвоночник сгибается и разгибается как пружина, увеличивая длину каждого прыжка. Когти во время бега работают как шипы на обуви спринтера, но эта скорость доступна лишь на несколько десятков метров. Кошка-спринтер, а не стайер. Ее мышцы работают в анаэробном режиме и быстро накапливают молочную кислоту. Вся ее анатомия заточена под один молниеносный бросок, решающий исход охоты за 3-4 секунды. 14. Нос как паспорт. Узор кожи на носу каждой кошки, сеть крошечных бугорков и линий уникален, как отпечатки пальцев у человека. Нет двух кошек с одинаковым отпечатком носа даже среди близнецов. Этот узор формируется до рождения и не меняется всю жизнь. Это самый надежный биометрический маркер. Надежнее окраса, который может измениться с возрастом, и даже надежнее микрочипа, который может выйти из строя. Существуют даже приложения, способные распознать кошку по фотографии носа с точностью, сопоставимой с системами распознавания лиц. 15. Как кошки на самом деле находят дорогу домой? И вот мы подошли к самому главному секрету. История о кошках, которые возвращаются домой через сотни километров по незнакомой местности, это не легенды, а задокументированные факты. Как они это делают? Оказывается, у вашей кошки есть целых 3 системы навигации, работающие одновременно. Первая — магниторецепция. В мозгу кошки обнаружены клетки, содержащие магнетит-минерал, реагирующие на магнитное поле Земли. Эти клетки работают как встроенный компас, который показывает направление независимо от рельефа местности, погоды или времени суток. Эксперименты показали, если прикрепить к голове кошки магниты, нарушающие восприятие поля, она теряет способность ориентироваться. Вторая ольфакторная карта — карта запахов. Нос кошки содержит около 200 миллионов рецепторов. Каждое место имеет уникальный профиль запаха: состав почвы, растительность, источники воды, запахи других животных. Кошка запоминает ароматный ландшафт своей территории и может отслеживать изменения запахов по мере приближения к дому, двигаясь по градиенту знакомых ароматов. Третье — солнечный компас. Кошки отслеживают положение Солнца и сопоставляют его со своими внутренними биологическими часами. Это позволяет им определять направление по времени суток и углу Солнца над горизонтом. В сочетании эти 3 механизма создают навигационную систему такой точности, которую трудно объяснить одним словом — инстинкт. Ваша домашняя кошка, которая путается в 2 комнатах и каждый день удивляется расположению миски, несет в себе ту же систему навигации, что и кот, прошедший 300 километров домой. Просто ее система никогда не активируется,
потому что ее дом находится в 2 метрах от дивана, и для этого магнитное поле Земли ей просто не требуется. Заключение. Кошки — это гораздо больше, чем просто пушистые спутники. Это совершенные биологические машины, оснащенные датчиками и инструментами, которые мы только начинаем понимать. В следующий раз, когда вы увидите свою кошку, мирно спящую на солнце, вспомните. Внутри нее работает сложнейший компас, мощная катапульта и мозг, способный видеть сны о великой охоте. Берегите своего маленького хищника, ведь в этом огромном мире вы его главная точка на карте, то место, куда ведут все его внутренние компасы.